red Lamborghini as I hit the corner. Привет, Дакс. Рад тебя видеть. Я покажу дорогу до трассы. Рули следом. Скоро налево. Сегодня без Лукаса, да? Ясно. Направо. Мы росли на дорогах. Лукас и я ровесники. Только сразу видно, что его кубинский зад годы точно сильнее потрепали. Трасса, на которую мы едем, та самая, где мы когда-то учились гонкам. Думаю, это что-то вроде водоочистной станции. Там раньше воняло, как на болотах, но из-за этого было даже лучше. Воздух был отвратительным, зато дороги пустыми. Лукаса как-то чуть не занесло в дрифте прямо в резервуар для сточных вод. Не бойся, там потом построили крышу. Здесь направо. Теперь я провожу на этой трассе свои гонки для неместных, чтобы вы не позорились на шоу-даун. Покажешь класс, и я маленько поколдую, чтобы прокачать твою тачку до уровня шоу-даун. Все это звучит неплохо. Мы на месте. Покажи, что умеешь. Или обгоняй и веди. Себе. Я тебя скоро нагоню. Thank you.
Ого! Тебя этому Лукас учил? Он тоже выделывал такое в нашем детстве. Приходи сюда еще. Cachorreada tá fechada com a gente. Não dá pra ficar parada nesse beat.